Давайте представим, что вы стали таки президентом Украины. О чем бы вы стали договариваться с Путиным? С Путиным? Да, я вот бы вы... поехал в Москву сразу. По принципу, иду на вы. Это не на поклон, а это как Саша Белый на стрелку. Я прихожу к вам один, потому что... Или как Святослав Хоробрый, я иду на вы. Я не считаю, не квалифицирую это как по поездку на поклон. Так, вы приезжаете а, в Москву, и я что приезжаю вы в Москву говорит? и говорю, что первое, давайте так, надо подводить итоги всей нашей отношения, начиная с 1991 года, вот, по проблемным зонам, начиная с расхода раздела Черноморского флота, тузлы всех ключевых газовых войн и так далее. Пересматриваем на уровне причинно-следственных связей. Какие причины привели к таким следствиям? Второе, мы я полон решимости сменить направление внешней и внутренней политики Украины, то, что я называю словом «проектность» украинскую. Украина больше никогда не будет, не будет представлять угрозы для Российской Федерации со своей территории. По крайней мере, я собираюсь обеспечить такие условия на время своей каденции и заложить преемственность политики, чтобы это и дальше не продолжалось. Но это на условиях, что Россия не будет представлять угрозу для, для Украины, потому что эти обязательства могут быть только взаимны. Для этого надо пересмотреть систему отношений и выстроить систему отношений, когда, по крайней мере при наличной конкуренции, в войне спецслужб, экономических войнах. У нас была система арбитража, которая позволяет решить ситуацию. А второе, не допустить применения военной силы друг против друга, потому что, по моему глубокому убеждению, русские и украинцы убивать друг друга не должны. Кто угодно, с кем угодно воюете, но только не русские, не украинцы, не белорусы. Вот эти тринадцать не должны быть. Для меня они символическое единство. представляют собой: мне честно, очень больно, что украинцы, русские и белорусы могут убивать друг друга. Хотя гражданских войн было в истории полно, русские и русских убивали украинцы и украинцев, тем не менее. Уже на этом этапе нет. Путин или его, скорее всего, помощник, который с вами вначале встретится, скажет так: что вы конкретно предлагаете? Мужником я не буду встречаться, как президент Украины это технически невозможно. Конкретно я предлагаю следующее: просматриваем условия. Например, мы э, пойдем по ключевым требованиям России. Четыре области, Крым на сегодня, июньский ультиматум Путина 24-го года, и обеспечение прав русскоязычного населения и церкви. Я теперь смотрим внимательно. То есть вы отдаете четыре области? Я отдаю четыре области и Крым. Да, да. Не признаю их российскими. Отдаю на условиях э, как ФРГ и ГДР. Когда ФРГ... Но то, это, да. что прекращение огня или это мирный договор? Прекращение огня, остановка войны. Да. Можно заключить мирный, договор, можно я мирный договор, но только но, но на оговорках, существующие прецедентные. Кажется, были вот мирный договор имеет четкую юридическую форму. В мирном договоре должно быть признание территории. Если признания территории нет, тогда не будет, да, у нас до сих пор нет мирного будет, договора с Японией. Да, тогда, тогда, будет, тогда будет длящееся мирное соглашение, не договор. Но да. Он не будет иметь форму соглашения. А как тогда технически выглядит, что вы отдаете? Вывожу, вывожу войска и ставлю их по границе. Mm -hmm. То есть Все. вы вводите войска, ну то есть по сути дела это по линии, по, создаете другую линию прикосновения, да, прикосновения. при которой войска выводят. Как, как у Кореи. 37 апреля. И, да, и подписываем мирное соглашение и перестраиваем систему отношений, если будет добрая воля российской стороны, на то, чтобы война ни по этой линии не возобновилась никогда. Или по другой линии, любой. И так далее. С учетом Беларуси. Здесь надо Беларусь еще учитывать. Она ключевой фактор. Можем отдельно об этом поговорить. После этого, после этого я признаю символическое единство русского, белорусского, украинского народа. От Владимира Великого, для меня это не пустые слова. Я не то чтобы православные, православные, но для меня это не пустые вещи. Предлагаю Путину совместный молебен в церкви за погибших в этой войне с украинской и российской стороны. Потом я выхожу на пресс-конференцию и говорю: уважаемый российский народ, народы России, нас пытались сделать врагами. Я пришел положить конец этому положить конец этому. И э, предлагаю ряд символических, практических символических действий. Вот мы с Владимиром Владимировичем вышли совместно с российским руководством, вышли с, украин с членами украинской делегации, вышли совместно молебна за, уби за погибших, за убиенных. И второе, я готов возложить памятники, вернее, цветы российским солдатам, но условие, что российская сторона возложит, а если она и воздержится, то я возложу российские и со своей стороны, как символически этот сам. Вот, Чтобы не одет российский солдат, который воевал, да, и это в том числе и ему в том числе.